вы, собственно, кто? Мы с Батером вместе учились лет 20 назад. Мы любили друг друга. Они говорят, что надо надеяться на чудо. Вам поможет только чудо. Где это чудо? Где его взять? Такое ощущение, что вот там вот кто-то есть. Ну, конечно, есть. Духи, хранители этих мест. Мне кажется, что вы мне очень нужны, точно так же, как и я вам очень нужна.